Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Скорпион. Второй прогноз на декаду на 10 дней с 20 по 30 октября. Давайте с вами узнаем, что скоро случится или скоро произойдет, чего в целом ждать. И первым делом мы достанем 3 карты на колоде 78 дверей. Принципиальное значение имеют двери, открыты или закрыты. А куда-то, всегда говорю в шутку, куда-то и сами не пойдем, правда? Такое тоже может быть. Но, может быть, и придется подбирать ключи. Вот давайте позволим картам, как потоковая информация, подсказать, какие сферы жизни будут превалировать, может быть, в эту декаду, или где нам придется принимать важные решения, или какие-то ключевые моменты, может быть, в вашей судьбе, вот именно в эту декаду с 20 по 30. Без вопросов. Просто какую стратегию, тактику нам обрисуют карты. Первый знак судьбы, второй знак судьбы, вторая карта. Ну и третий знак судьбы. Итак, что же там скоро случится? Что там скоро произойдет? Чего ждать? Что идет в вашу жизнь или на пороге каких событий вы стоите? С чем это будет связано? Вся наша жизнь – причина и следствие. Если уж мы об этом говорим, особенно этап нашей жизни или и планетарные транзиты, тут и до конца года, в принципе, могут быть как ситуации, которые возвращаются в нашу жизнь, чтобы мы навели больше порядка или что-то довели до ума, до какой-то точки, да. Но, может быть, это связано и с человеком тоже. Так вот, в неожиданности вторая карта. Может быть, вы об этом забыли думать, а оно вам вернется, вполне вероятно. Или человек какой-то появится. Ну и что прояснится, к чему это все идет, зачем это было нужно. И по основным сферам жизни, сфера любви, отношений в целом, социум, может быть, или друзья, ну и личная жизнь, конечно. Сфера финансов, чего ждать. И чего ждать в сфере работы, ваших достижений, каких-то важных договоренностей, контактов, важных встреч, согласований или документов. Итак, первый знак судьбы – синхронность. Именно синхронность. Дверь на дне бассейна закрыта. Она открывается автоматически от синхронности ныряльщиков. И поэтому какие-то взаимодействия у вас как будто продолжатся. От того, как вы выстроите какой-то диалог. Вот такой знак судьбы. Тут все в вашей власти. Ну, вы маги и волшебники, мои дорогие скорпионы. Может быть, тут разная палитра, да, взаимоотношений. Иногда это бывает, когда мы рады видеть какого-то человека. Хотя сама карта говорит о том, что, может быть, это вопросы касаются финансов или какие-то согласования. Может быть, что-то мелкое на бытовом уровне. Ну, конечно, договориться – это больше плюс, нежели уйти в какую-то конфронтацию. Тут вопрос какой-то, может быть, ну, где-то в растяжку, потому что двойка пентаклей – это как будто вы на первых этапах решения того или иного вопроса или осуществления вашего проекта. Может быть, вы действительно хотите что-то осуществить, и важные люди, важные персоны, которые вам либо важны, либо нужны, либо контакты какие-то, они явно должны продолжаться. Вот здесь быть, может быть, и третейским судьей или принимать какое-то Соломоново решение вам явно придется. И, конечно, учитывать, вот как двое тут учитывают движение друг друга. Так вот, может быть, для вас учитывать ту обстановку, которая существует вокруг вас, или какой-то, как общая температура по больнице, общее настроение, но тут именно от договоренности будет зависеть продолжение, потому что продолжение какого-то дела, намерения, цели следует. Второй знак судьбы. Ну вот посмотрите, да? Открыты двери или закрыты? Каковы ключи, мы спросили. Двери все закрыты. А ключи в ваших руках, у вас все под контролем. Вот такой туз пентаклей в этой колоде. И если нужно, дверь открою. А если не нужно, нехай закрыта. Ну, так, видимо, надежней. Ну, я, конечно, шучу. Я могу предположить, что вообще-то это туз пентаклей, какая-то возможность. Вот в каких-то партнерских отношениях могут открыться новые возможности. Хотя я допускаю, что это как бы разрозненные какие-то события, цели, намерения, ситуации, но все же, так или иначе, две пентаклевые карты говорят о том, что
причина и следствие, или вот есть какая-то возможность, может быть, какие-то контакты продолжаются, и перед вами больше возможностей. Но опять же, если двойка пентаклей, туз пентаклей, один пентакль. С одной стороны, это, как знаете, зернышко, которое мы садим в землю, а потом вырастет денежное дерево. То есть есть смысл, это точно, на какую-то далекую перспективу. И в то же время это вы когда можете все контролировать, когда многие ресурсы в ваших руках, когда вы, в принципе, собой довольны. Вот, наверное, как эта дамочка, которая нам изображена на этой карте. Но самое главное, знаете, это когда у нас действительно все ключи в руках. Ну и мы сами решаем, какие кому тут двери открыть, закрыть. Вот все у вас под контролем, хочется сказать. И в этом контроле нельзя упустить вот какие-то важные контакты. В целом вижу так. Просто у кого-то это будет касаться личной жизни, у кого-то сфера достижений или откуда к вам приходят деньги. Ну и понятно, вот вам, видимо, как магам и волшебникам, нужно за такой осуществлять контроль, но ненавязчивый, может быть, не столь видимый, когда вы просто сами так вот незаметно влияете на какую-то ситуацию, и в то же время она полностью, вот как эти ключи в ваших руках. Третий знак судьбы. Что-то будет завершаться. Трансформация вообще-то идет по башне. И если мы говорим, открытые двери или закрытые, да тут, скорее всего, нам куда-то нужно не опоздать. Все же эта карта говорит о том, что в эти дни вы можете столкнуться, пусть это даже новость, новость, которую вы слышите в средствах массовой информации. Значит, каким-то образом в целом информационный поток может оказывать на вас влияние. Может быть, это и те люди, которые, знаете, мы ведь с разным кругом контактируем, и люди могут быть разные. Кстати, и период транзиторно вот так может оказывать влияние на каждого из нас. Я не имею в виду ваш знак зодиака, а именно ваше какое-то окружение. Кто-то может быть не сдержан эмоционально, а вам держать марку нужно. Ну, вот так вот. По крайней мере, это вам помогает. Вы умеете, но и при этом, знаете, не соскользнуть вот в какое-то додумывание чужих мыслей, а просто принять это как данность. Ага, информацию услышал, дай-ка ее соотнесу вот так рационально. Имеет это отношение ко мне или нет? А дай-ка я перепроверю, может, это вообще какой-то фейк. Вот, кстати. Потому что, с одной стороны, какие-то барьеры рушатся, ведь прообраз башни– это тюрьма или какой-то период ограничений. Может быть, это, знаете, как сами возможности с учетом двух карт. И хочется так, знаете, стартануть и прямо так набрать скорость очень быстро. Нам говорят, нет, тут придется тебе что-то учитывать, куда ты поедешь или отправишься. У кого-то, может быть, напрямую связано с поездкой или с переездами, какими-то важными контактами, согласованиями. Есть и те ситуации, которых мы отменить не можем, как людское мнение, или реакция людей, или внешние обстоятельства. Но вот эта башня, она запускает тот трансформационный процесс, который вам каким-то образом помогает, понимаете? Именно помогает тем, что барьеры рушатся. И для вас это такой более широкий плацдарм или поле деятельности, какая-то площадка, может быть, деятельности, у кого-то напрямую раскрытие собственных талантов, какие-то ресурсы. Прежде вы не могли что-то свое осуществить. Может быть, были тому, ну, какие-то ограничения. У кого-то могут быть ограничения, связанные с порядком, с какими-то приказами, может быть, подзаконными или законными актами, или какой-то структурой, кстати, вот я такое могу предположить. Потому что по аркану башня, ведь это башня, это уже, ну, сама по себе как какая-то система иерархии. Вот здесь могут быть пересмотрены, к примеру, какие-то постулаты, постановки. Может быть, даже это по работе, когда меняются приказы или меняется руководитель, да, новая метла по-новому метет, и тут от того, как мы договоримся, будет зависеть, куда. Или мы пойдем, или что мы закроем, откроем. Но главная возможность, какова бы ни была ситуация, хоть камни с неба, а для вас, может быть, вы особенный знак зодиака, мои дорогие скорпионы. И когда очень часто наступают такие трансформационные процессы, а ваша планета-управитель Плутон, вы, пожалуй, единственный знак зодиака, который умеет рационально проститься с прошлым.
Именно потому, что, как и ваша интуиция вам дает правильные подсказки, вот доверять самому себе определенно стоит. Так и период, в который мы с вами живем, эпоха перемен, это на самом деле так, нас сталкивает порой с такими вещами или процессами, которые, как мы говорим, либо на голову не налазят, либо ни ворота не входят. Так вот, подсознание, интуиция дает правильные подсказки. Все постепенно, шаг за шагом как-то образуется. Но на какой-то момент мы по аркану башни можем, ну, так немножко оторопеть от какой-то конкретной новости. Помните, то, что как будто нас поначалу эмоционально может ставить в тупик, на самом деле это возможность, которая отчасти нас так немножко подстегивает. Давай, рационально принимай какое-то решение. Ладно, так что же там скоро случится или произойдет? Будущее. Вот как какие-то цепи оковы рушатся, и тройка жезлов всегда это уже перспектива. Это ж более широкий горизонт, какой-то диапазон. Но обратите внимание, девушка наша, она не спешит. Почему? Потому что и чаще всего по тройке жезлов человек изображен как бы спиной к нам, да. Ну, тут она в полобороте, но все равно как бы спина, да, это что? Это повернулась она уже спиной к прошлому. И все то, что я говорила, не имеет значения. Что там было, какие, может быть, прежде были эмоции. Возможно, нам придется взаимодействовать с теми, ну, кто есть. Или с теми обстоятельствами, которые сложились. Но мы-то смотрим в будущее, значит, что бы там ни складывалось, мы более рационально мыслим. Что следует брать с собой в будущее, а что оставить позади. Так вот, если мы говорим, что скоро случится или произойдет, здесь это может быть на самом деле связано с какой-то информацией или с какой-то конфигурацией вокруг вас, когда вы сами уже видите, вот, наверное, как по тузу пентаклей, какую-то возможность. И она приходит именно от взаимодействия с внешними какими-то событиями, которые не вы инициировали, но они на вас оказывают влияние. Ну что же тут в неожиданностях? Вот это да. Еще одна башня. Вы знаете, те действительно процессы вокруг, которые не вами инициированы, но вы в этом как рыба в воде. Вот я, по крайней мере, вижу так. Давайте вот, если мы причины и следствия, к чему все идет. Удивительно. Туз пентаклей. Посмотрите, карты дублируются. Вот мне очень хочется, мои дорогие любимые скорпионы. Это что за абракадабра такая? Может быть, вы и знаете. Но вы-то видите, конечно, тем более вы люди интуитивные. Вы, в принципе, можете уже спрогнозировать. Кстати, вам могла подсказывать интуиция, что вот как-то будет альтернативно. Но, может быть, вы гнали от себя эту мысль. А тут вы понимаете, ага, то, что я думал вчера, вот это уже, похоже, уже формируется в будущее. Что это такое? Колесница. Вот смотрите, по аркану башни иногда есть такой момент, как будто ничто уже сумяшися, то есть долго не раздумывая, нам нужно принять какую-то новую реальность, быстро проанализировать и буквально, может быть, собраться в путь или воспользоваться какой-то возможностью. Иногда это связано именно с дорогой, перемещением, все-таки аркан колесница. И карта говорит, не оглядывайся назад, тебе отсюда только вперед. Это значит что? Какие-то новые методы взаимодействия с людьми. Может быть, перестройка в отношении уже существующих контактов и построение нового. Вообще, это карта успеха. Это тот успех, который как бы вот сейчас прелюдия какая-то успеха. Или какая-то новая возможность. Мои дорогие скорпионы, две башни. Эта башня будет для кого-то, я тут больше вижу. Она именно и влияет или оказывает на вас влияние, потому что вы можете слышать какую-то новость, ту новость, которую вам человек может приносить очень эмоционально, к примеру, потому что он переживает не вы, а он переживает какой-то очень сложный момент. И для вас, тем не менее, это для кого-то башня, а для вас открытие новых возможностей. Нам не говорят, какая сфера жизни, ну, по жезлам, с учетом с двух старших арканов. Тут, скорее всего, что-то будет касаться и работы, и денег, опять же, пентакли. Для кого-то из вас эти карты будут говорить, как, знаете, придется брать руководство в свои руки или командовать парадом каким-то вам буквально, ну, есть, я так условно говорю. То есть это когда вы
может быть, в силу сложившейся обстановки, может быть, это и по работе, может быть, это и ваш бизнес или какие-то вот дальнейшие ваши действия, когда они будут сопряжены именно с вашим видением, именно с вашим решением, с вашей готовностью, быстрой аналитикой. Ну, правда, вы в какой-то сложный момент себя чувствуете как рыба в воде, ну, по-другому не могу сказать. И вот, да, пусть вот эта новость или вот какой-то свершившийся, может быть, факт, который не напрямую на вас влияет, а именно на окружающую либо обстановку, либо на какие-то ваши, может быть, и очень важные контакты. Я уже так обтекаемо, мы не называем сферу жизни, потому что тут, наверное, у каждого что-то свое, но именно для вас это прогресс. И это старшие арканы, это как будто ведет невидимая сила. Вот поэтому у вас и как будто карты предвещают, что ты можешь с чем-то подобным столкнуться и брать как будто вот бразды от этой колесницы придется вам в свои руки. Более того, два шанса. Мы можем оторопеть, повторюсь, от того, что что-то вот так меняется. Ведь это перемены, мои дорогие скорпионы. Мы к этому внутренне, ну, где-то можем быть и не готовы. А тем не менее, не упустить как эти вожжи, так и не упустить возможность, карты говорят. Давайте я достану по тузу пентаклей. Вы знаете, тут могут с вами даже где-то спорить, но я бы сказала тут по-другому. Смотрите, правда истина, когда мы ищем по этой карте, мы ее находим. Конечно, эта карта может быть даже, знаете, иногда как приход проверяющего на вашу работу, например. Ну вот я банальный такой пример приведу. Проверяют вашего руководителя, не вас. И в конечном итоге, ну, как-то тут у руководителя могут пойти не самым лучшим образом дела. Но что бы вы тут ни думали, тут это к вам не относится, но для вас это откроет новые перспективы. Или иногда по этой карте бунтарь без причины идет такое значение, и вы можете столкнуться даже с теми людьми, которые, допустим, появляются в вашей жизни, а если вы занимаете высокий пост, это неожиданные проверяющие, которые, может быть, даже и приходят несколько так вот настроено предвзято, но вы даже с ними сумеете договориться. В итоге вам даже этот человек, который, пусть он пришел с каким-то предубеждением, а будет совершенно обратное. Тут вот именно обратное что-то получается, понимаете? И также это возможно, если мы говорим, что прояснится, или зачем все это было нужно, к чему это все идет. Это еще и карта скорости, когда вам, может быть, придется быстро собраться, подпоясаться и куда-то поехать. Корректировать свои планы, судя по всему, придется. Но для вас, опять же, повторюсь, это какие-то возможности. Ладно, сфера личной жизни. Ух ты, тут прям как по судьбе. И старший аркан не только про любовь, конечно же. Хотя у кого-то могут быть важные решения именно по части продолжения личных отношений. Почему нет? Какое-то время встречались, а тут вы решите оформить де юре. Может быть и обратная ситуация. Если уже отношения не сложились, и вы поймете, нет, тут уже, ну, как бы тогда какой-то, ну, такой логический итог, что раз уж наши отношения не продолжаются, тут тоже нужно подвести под знаменатель. Вообще, я бы сказала, стабилизация вашей жизни, ваших контактов. А если мы говорим про вашу личность, или правильнее, о вашей личности, или о ваших каких-то личных устремлениях и планах, то тут вам как судьба помогает. Да, Иерофант говорит, это карта учителя, скорее всего, какое-то Соломоново решение придется принимать. Но здесь, знаете, ведь это еще и карта иерархии, власти или системы какой-то, все же это Иерофант. Это, скорее всего, вам будет помогать, когда у вас все по закону, когда у вас нет каких-то острых углов во взаимоотношениях с теми людьми, которых мы называем влиятельных. Пусть это на личную жизнь, но это значит, у ваши какие-то личные достижения, мои дорогие, могут тоже в этот момент, в этот период как-то выстраиваться более результативно. Вы будете видеть, зачем это действительно было все нужно. Причины и следствия по аркану Иерофант. Но это, безусловно, возможности. И тем не менее, вот вокруг вас как будто две башни. А вот для вашей личности все понятно, продуктивно. Вы, наверное, как вот этот мудрец Иерофант. И предвидите что-то, и можете уже что-то просчитать. Кстати,
Иерофант – это и учитель, и ученик одновременно. Иерофант тоже учится. Пусть он допускает, что он многого не знает, не видит, поэтому это могут быть взаимодействия с парой. В паре, точнее, когда вы, ну, может быть, как двое таких сложных достаточно людей встречаются, и пока они договорятся, не так это просто сделать, и вы тогда по судьбе друг другу, и вы друг для друга, и учитель, и ученик одновременно. Но, безусловно, то что-то будет продолжаться, причем в новом ключе. По финансам. Вот по финансам, правда, вы могли что-то продумать. Пятерка чаш – вытоптанный сад в этой колоде. И вы можете столкнуться с тем, что, ну, может быть, меняются какие-то системы взаиморасчета. Вот эти две башни каким-то образом влияют на финансы тоже. Переориентация какая-то. И тут ведь мы не то, что вот патовая ситуация, мелкая карта. Да, мы можем о чем-то сожалеть. Почему? Потому что то, что было привычно, каким-то образом меняется. Оно уже не сработает. Нам нужно себя перестроить или найти новые способы. Может быть, у вас это будет связано с изучением системы взаиморасчетов. Ну, к примеру, да? Или когда дополнительные источники дохода, или подумать о построении карьеры. Вот есть что-то, пусть это даже внешняя какая-то информация, которая поначалу вас ставит в тупик, и каким-то образом она все-таки увязана с финансами. Вам нужно несколько перестроиться. И карта ведь тоже говорит, я часто повторяю по пятерке чаш, что случилось, то произошло. Или словами Клаудио Пенейро, над разбитой чашкой не рыдают, выбрасывают осколки и моют пол. То есть мы не можем чего-то изменить. Опять же, две карты башня, колесница и возможности, понимаете? Но те возможности, которые перед вами открывает завершение какого-то прежнего или прежней стратегии, прежнего метода, прежней тактики, перед вами именно вы как будто будете играть первую скрипку. Вот именно, может быть, та башня, которая для кого-то или кто-то это не видит. Может быть, и есть какие-то у вас искренние сожаления. Но поверьте, мои дорогие скорпионы, вы как раз, может быть, какое-то время даже спустя вы поймете, зачем все это было нужно. Какая-то смена парадигмы. И по финансам тоже. Ну да. У вас вот, посмотрите, какие интересные карты. Все три сферы жизни. И опять же, два старших аркана. Две карты, как и властные или провластные структуры, какие-то органы, чиновники, контакты, система иерархии. И прошлого как будто нет, уже вытоптанный сад. Или то, что случилось, оно произошло. Все же тут все три сферы жизни будут меняться. Может быть, начинается все с информации или, ну, вот с какого-то такого мощного фактора, который перезапускает своеобразную перестройку в вас через внешние взаимодействия. По разным причинам, тут у каждого свое. Но именно для вас это интересное время совершенно новых возможностей, а я бы сказала, нового качества жизни. Поэтому нам и говорят, что у тебя-то тут все стабильно, но будь готов к тому, что тебе придется договариваться. И ради чего? А вот именно ради такого положения, когда все ключи в ваших руках. Вот это, как ни странно, вот эти две, казалось бы, не самые крупные карты по сравнению с количеством старших арканов. Для вас открывают новые возможности на долгий период жизни, когда у вас и все под контролем, карта император, когда у вас все по закону, когда у вас все как-то просчитано, но в другом ключе. Вы, к примеру, можете даже, знаете, может быть, раньше, ну вот какая-то составляющая, как вот эти ключи, были не в ваших руках. И вы, может быть, когда-то даже думали, будь я, ну, как бы во главе решений некоторых, я бы сделал или сделала по-другому. А вот тут что-то подобное вам возвращает ваши мысли пространство, и теперь у вас есть возможность осуществить либо мечту, либо сделать что-то именно так, как вы бы считали это наиболее правильным или предпочтительным. Да, договариваться придется. Не сожалеть, может быть, о прошлом, потому что мы теряем время. Что тут толку? Охать, ахать. Уже, опять же, произошло так произошло. Идем дальше. А для вас, наверное, не просто идем, тут еще у вас две карты скорости, мои дорогие. Это может время
несколько убыстряться и заставляя тем самым вас быстро принимать решения, но не на эмоциях, нет, а быстро анализируя что-то. Или буквально через какие-то поездки, перемещаясь в конкретную местность, видя что-то своими глазами или совершая важные встречи, какие-то важные диалоги, решать некоторый круг вопросов и задач. Продуктивное время возможностей, причем таких альтернативных. Зная немного вас, мои дорогие скорпионы, я думаю, вам это понравится. Тут что-то есть такое, я бы сказала, игра стоит свеч. Но, конечно, есть в этом, может быть, и какая-то интрига, но это ведь жизнь. Вот, знаете, иногда игра жизни завораживает. Вот что-то подобное, мне кажется, у вас может быть до конца октября. Конечно, перекладывайте на себя. И я буду благодарна вашим комментариям. Подписывайтесь на мой канал. Оставайтесь со мной. Я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.